Рыбки, август. Обзор энергии для вашего знака. Врата Льва 8 августа. Коридор затмений. А самое главное, сейчас что там у нас? Частичное лунное затмение в рыбах. Мощный момент. В конце этого видео я вытащу цифровое послание, которое будет подсказывать вам, что вы на правильном пути. Вы здесь не случайно. Сейчас вытащу сначала карту послания из колоды «Корни и крылья». Да, это про заземление хорошего опыта. Про то, на что обратить, ну не то, что даже внимание, да, о чем поет душа рыбы, о чем душа поет. О счастье, о ликовании, о вдохновении, о радостных переменах, о счастливых возможностях, да, даже где-то такой счастливых удачах. Не знаю, почему счастливых удачах, но раз так пошло, значит так пусть и будет. Надежда. Держитесь на надежду, как-то, знаете, на надежду, можно облокотиться на надежду, да, то есть вот, как это, господи, сказать, красиво, здесь по-английски написано сейчас. Надежда на лучшее приведет вас к лучшему будущему. Надежда на лучшее. У нас август вообще просто месяц-месяц. Почему? 8 числа. Врата Льва 8-8, дата зеркальная, да? О чем она? Она в духовной культуре, как правило, это изобильный, начало очень изобильного периода, когда происходит много разных судьбоносных встреч, каких-то предложений по работе, возможных новых знакомств, там, где вас видят, слышат, выход на какое-то повышение по работе, улучшение отношений с близкими, родными, там, с детьми. Денежные какие-то облегчения, улучшения, там откуда ни возьмись, там тоже кому-то весточки приходят от, не знаю, человека, которого давным-давно уже не слышали, вдруг он шлет там: я привет, я по тебе соскучился, давай встретимся, вы встречаетесь, и эта встреча полна радости и наслаждения. Вот, 12 августа солнечное затмение в Льве. Лев — это что? Это желание проявиться, это такие осознанные большие шаги, это все, я больше не буду кручиниться, я буду радоваться жизни. Это наблюдение за хорошими изменениями в жизни, да, то есть вас подталкивают рыбы прямо еще двигаться. Если раньше там какими-то небольшими шажками, то здесь рыбы могут прям как тадых идти, как динозавры, да, большими шагами, и не сомневаться в себе, и кайфовать. 28 августа частичное лунное затмение в рыбах, да, это, как всегда, про нашу рыбью глубину, про нашу интуицию, про наши вот эти связь с тонкими мирами, да, про ощущение, что все не просто так здесь, про вот это вот какое-то волшебство, взаимодействие с жизнью, да, и оно как-то так сейчас красиво показывает, что рыбы, которые себя потеряли, рыбы, которые себя не теряли, досмотрите, сейчас для вас тоже передам, сейчас просто по потоку что идет. Рыбы, которые себя потеряли, вам нужно вибрацию поднимать, да, потому что вы только на высоких вибрациях сможете это почувствовать. Вот, потому что иначе, если вот там вот на дно рыбка залегла, то там, конечно, ничего не произойдет. Это, знаете, положительная буря. В каком смысле? Что все начинает работать, энергии работают, все прям так закручивается, да, и там прям потом в хорошее состояние с сентября, стабильности, да, если рыба залегла на дно, то она это пропустит. Поэтому делайте практики на повышение вибрации. Практики, самые простые практики на повышение вибрации — это делать то, что доставляет вам радость. Потому что внутренняя искренняя радость — это самый лучший повышатель вибрации, который только есть. Ну и любовь, конечно, безусловно. Вот. Для рыбок, которые в духовном пути, какие-то рыбки, которые много работали весь этот год, смогут август уже просто расслабить свои плавнички и спокойно плыть в этом изобильном течении, просто наблюдайте, как все классно, хорошо происходит, да, то есть от вас не требуют рыбки никаких серьезных таких, каких-то серьезных движений, да, смены никаких направлений, потому что ваша река стала широка. Прям картинку вижу, что очень широкий поток, и в нем просто все двигается, и вы, знаете, как соизмеримо с этим, в этом ритме, наслаждаясь потоком, наблюдаете на все эти изобилия, да, только здесь важно, рыбки, такой идет ремарка о том, что не хватайте то, что не ваше, да, то есть идите по зову, именно вам что-то предлагают, чувствуете, действительно вы это хотите или нет, потому что какие-то рыбки, которые еще только научаются быть в потоке, могут немножко, знаете, вот этот соблазн прихватить не свое, да, и вы
сможете в коридоре затмения очень четко понять, для того, чтобы следовать своему курсу, своему предназначению, не нужно брать то, что не ваше, а то, что ваше, оно само приходит, да, то есть вы прям почувствуете от него кайф, да, там, вот самая простая проверка, самая простая практика, которая приходит для вас, выбирать еду по вкусу. Что значит? Приходите в магазин, на рынок, в супермаркет, не знаю, где вы закупаете фрукты, овощи, да, встаете перед прилавком, где они разложены, просто вот чувствуете тело, что подсказывает. Слюна на что выделяется. И вот там, если апельсина, вот слюна не выделяется, не берите, да, а вот яблочко захотелось, а вот там персичек захотелось, ягодки захотелось. Вот попробуйте, да, почувствуйте, как это работает, когда вы берете не то, что нужно, а то, что тело хочет сейчас, да, то есть вот эта сонастроечка. И вы вот начнете, это также работает на уровне энергии, да, то есть когда вы уже на уровне тела начинаете понимать, что хочет ваше тело в плане еды, да, я знаю, что какие-то рыбки уже это проживают, напишите в комментариях, с удовольствием узнаю, кто там из рыб уже хорошо выбирает для себя вот так вот пищу, вот, по чуйке. И это также работает на духовном, да, то есть могут быть какое-то большое количество разной пустой информации, да, но рыба по внутреннему отклику, если загорелась внутри искорка, да, вот значит, для вас это подходит. Наблюдайте. Для кого-то это такой период обучения перед выходом на мастерство. Да, четко понимать, это мое, это не мое, это хочу, это не хочу, это беру, это не беру. Смотрите, как там любопытно устроено. Когда вы обучаетесь, хорошо начинаете понимать, что не ваше не брать, то вам не ваше перестает приходить. Да? Вот, Таро. Баланс. Ну, здесь про внутренние рыбки, да, то есть нахождение в потоке, нахождение в самосознании дает ощущение очень мягкого, ой, шестерка жезлов, победа. Для тех рыбов, которых немножко трясло, у нас, конечно, июль непростой вышел, да, там 20-го большие перестановки, вот. Но вот этот внутренний баланс ведет к победе из любых вообще, из любых историй, да, и кто-то из рыб, причем мне показывают основной слой рыб, сейчас учится не вестись, знаете, как вот эмпатия, да, у нашего знака, у многих, и человек заходит в комнату в плохом настроении, рыба все вот так вот, рыбу начинает трясти. Сама по себе знаю, у меня тоже это иногда срабатывает. Вот, и вот вторая часть июля и август рыбы нам прям помогут стабилизироваться вот в этом внутреннем балансе и больше не реагировать. То есть вы все равно можете читать комнату, да, это по-английски называется read the room, считывать комнату, но эти энергии больше вас не тревожат, да, то есть уже это все в процессе, уже все это есть. Карта шут, обнуление. Кто-то из рыб может прожить вот это энергетическое обнуление. Это очень классный этап на пути духовного пробуждения, становления в свою внутреннюю истинную суть. Да, это когда вы утром проснулись, а внутри пустота. Но она не пустота больная, да, есть такая боль от пустоты, а это пустота именно, когда все старое ушло, а новое еще не проявилось. Да, и вот в этот момент включается, есть такая механика, знаете, это вот с интересом пронаблюдать, а что же новое хочет сейчас проявиться, хочет и может, да, и вот начинает тогда вот эта пустота, я прямо сейчас вижу, начинает заполняться светом, заполняться светом, карта Луна. Да, и в данном случае, рыбы, это про затмение лунное, частичное, которое будет 28 числа. Вот, и к нему многие уже выйдут в состоянии вообще абсолютного обновления, да, то есть как будто бы вот рыба, знаете, если бы рыбы были амфибиями, да, этими ящерками, скинула старую шкурку, скинула ненужный хвостик и вышла абсолютно обновленная, да, вот уже в другой проявленности. Этот процесс может произойти очень мягко и незаметно, да, для кого-то может немножко поплакать, ничего страшного. Рыбки, когда слезы, особенно в процессе духовного пробуждения, это организм химически избавляется от вот этих вот токсинов, от того, что ему больше не нужно. Поэтому, если захочется пореветь, просто поревите. Главное, не делайте из этого драму, да, то есть понимайте, что это просто сейчас механический процесс тела, которому необходимо сбросить тоже вот эта старая часть этой шкуры, да, и делает он это каким-то вот таким понятным для него механизмом, способом.
Вот поэтому привили, а зато потом можете почувствовать, что солнышко снова вышло внутри, да, значит, все в порядке, значит, процесс правильно прошел, все хорошо. Вот, карта маг, ну все, ну что, ну вот. Магия трансформации, рыбы, август, магия трансформации. Но все равно я вижу, что вот с 20 июля магия трансформации заканчивается, она как раз 28 числа. Положительная трансформация, да, то есть поэтому даже если чувство, оно, кстати, вот сейчас вам скажу, у меня проходило много волн пробуждения уже, да, потому что пробуждение это не единоразовая акция, когда ты хоп, пробудился, и все, теперь у тебя хорошо. Нет. Психика человека не в состоянии, особенно если он спал, а потом он начинает пробуждаться, она не в состоянии прожить такое количество огромное информации, энергии, которые пробуждаются, когда человек пробужденный. Вот. Но пробужденный это тоже скорее некая метафора. Вот, это путь, ну, именно даже не то, что путь, а как это процесс, да, процесс. И иногда перед мощными рывками, скачками в пробуждении вашего сознания, да, именно сознания осознанности энергетического, может быть ощущение затишья и ощущение, что сейчас тяжело. Но оно длится, как правило, несколько часов, может быть, там пару дней. Что делать в таких случаях? Даю тоже практику, простая, рабочая, ничего там придумывать не нужно. Подбадривайте себя и просто занимайтесь своим делом, которое приносит вам радость, да, то есть если есть возможность, вам нужно идти там на нелюбимую работу, есть возможность взять отгул, прям берите отгул, говорите, слушайте, не знаю, все там, я не говорю, не призываю никого говорить неправду, да, но мне нужно, я 11, но мне нужно сейчас время, да, то есть и просто уделите его себе. Если есть возможность, сходите в спа, сходите на массаж, сходите искупаться на реку, да, то есть вам нужно просто это время посвятить себе, но именно в поощрении своих желаний, да, то есть вкусняшки какие-то кушайте. Не старайтесь просто, знаете, этот процесс должен пройти фоном, да, то есть вы фоном чувствуете, что да, сейчас мне может быть тяжеловато, сейчас мне не очень комфортно, но вы сосредоточены, да, своим вот прям по полю, да, показываю своим полем на то, что вы сейчас делаете то, что вам в радость, да, то есть гулять, не знаю, встретиться с подругами, посмотреть классный фильм, какой-нибудь мелодраму про любовь, какой-нибудь добрый, да, то есть поддержать себя, и тогда оно гораздо быстрее пройдет, и не так, знаете, будет болезненно по ощущениям, и буквально там на 3-й день вы уже проснетесь обновленная, как свеженькая рыбка, сбросившая свою шкурку. Так, еще нужны карты? Нет, вроде бы. Хорошо. Сейчас вычет цифровой для вас, как я обещала в начале видео. Вообще, в целом, желаю вам классных трансформаций, рыбки. Вот, они необходимы, так как мы проходим эволюционный путь. Вот, и чем раньше вы, скажем так, их проживаете, тем проще вам будет жить дальше. Поэтому не нужно этот момент откладывать, да, там пытаться как-то оттянуть. Лучше в моменте проскочить, прожить, а дальше, слава, пошла рыбка. Вот. Если вам откликается мой труд, обязательно ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, комментируйте, делитесь этим видео, пусть больше рыбок узнают хорошие новости с энергетических полей. Вот, а ваше цифровое послание на август 2. Причем, слушайте, я пока вытаскиваю, я еще такая думаю, 1-1-1. Вытаскиваю 2 карты, 1-1-1, первая, а вторая 1-2-3-4. А это мои вообще мои любимые. Так, 1-1-1. Интуиция. Терпение, поток, ясность, радость, движение вперед, самоосознание, да, то есть это как раз вот часть пробуждения, безусловная любовь, предпринимать действия, вот, и модерация поведения. Что значит? То есть поменять немножко, если рыба привыкла, когда у нее там, например, тяжелый период, она привыкла впасть в драму, да, там все, у меня все плохо, все тяжело, то здесь я вам дала простую практику, как эти периоды можно проживать по-новому. В какой-то момент вот эта вот драматика, даже если вы будете проживать вот это внутренние какие-то перестановки, они станут такими уже маленькими, да, то есть вы будете чувствовать, что это происходит, но вот это поле добра и хорошего внимания, заботливого к себе, которое вы создаете через действия, да, здесь именно действие очень важно. Сейчас вообще тоже для всех знаков шло, что именно действие. То есть не просто сидеть там и кручиниться, да, а именно пойти себя порадовать, сходить на массаж, сходить погулять, съездить на реку, не знаю, там, кто в отпуск, вообще супер молодцы, в отпуске тоже просто пузик кверху, вот так вот лапки раскинули и лежим, наслаждаемся, да, то есть, но это все равно действие какое-то, да, то есть
позволить для каких-то рыб, я знаю, там рыбы привыкли все время там, для вас все время что-то там делать, да, вот здесь вот, кстати, любопытно, что для вас действие это будет позволить себе бездействовать. Вот, эти послания могут откликаться вам мурашками, значит, они для вас совершенно точно. Вот, сейчас прочитаю, здесь написано: пришло время воплотить в жизнь идеи, которые вы давно вынашивали. Вы на правильном пути к исполнению ваших мечт и ваших видений в реальности. Правильные люди, события, ресурсы, все сейчас уже к вам отправили, да, то есть нужно это увидеть. Опять же, смотрите, любопытно как. Если рыба, которая даже вот проживает внутренний процесс, пошла гулять, вдруг хоп, кого-то встретил, он там что-то ее позвал, она там уже пришла, там еще с кем-то познакомилась, и что-то пошло закручиваться, классно, да, как работает. Ну, понятно, если дома сидеть, хотя есть, конечно, моменты, когда там и в интернетах пробиваются принцы, да, там и рыбы, которые принца ждут, вот, или там каких-то хороших изменений. Тоже, конечно, так бывает, вот, но здесь просто само время, пространство сейчас энергетически говорит действие, вот, по направлению к себе именно. И счастье, и новые возможности у вас в руках. Доверяйте процессу. Доверие процессу – это очень важный момент, особенно когда мы находимся в духовном развитии, потому что ум иногда считывает наши изменения и наши энергетические какие-то трансформации, он думает, все, вообще боль, печаль, ужас, да, а потом, когда спустя время рыба уже там просветлела, она смотрит назад и понимает, что это было во благо, и что это прошло самым лучшим образом, вообще такая, ой, спасибо большое, да, поэтому прямо уже сейчас благодарите себя и желайте себе самого хорошего проживания и поддерживайте себя в этом. Вот, 1, 2, 3, 4 – это удача. Удача. Духовное направление, прогресс, правосудие, структуры, системы, процессы, обусловленность и правила. Вы, опять вторая карта подтверждения, вы на правильном пути. Кто-то с другой стороны, это с тонких планов, дает вам руку и дает вам поддержку и говорит, чтобы вы попробовали совершить самое лучшее для себя. Вы обязательно преуспеете. Наблюдайте то, чем вы окружены, и коммуницируйте ясно. Будьте уверены, что все сойдется так, как должно быть, так, как нужно. Чудесное, чудесное, чудесное послание, рыбки. Я вас поздравляю, желаю вам изобильного. Я уже, мне кажется, желала. Вот, это Анна, канал Дугуд, дело добро будет. До встречи в моих следующих обзорах для вашего знака. Всех благ и, конечно, процветания. Пока-пока.